Дело в том, что у нас последние акции за постовки постоянно людей задергали. многие директора всегда на этих акциях сильно пекутся в экономическом состоянии шахта, друзья постановки. Поэтому мы решили сами эту вот, председателю Между прочим, пригласили директоров, чтобы они с нами тут сели, потому что проблемы полнограда а не решаются. После приезда к все так на месте стоит. То есть у нас даже нет уже, если мы выплачиваем зарплату. Из-за этого Цена низкая на уголь. Все дорожает, металл дорожает, не не дорожает а уголь остается на месте. Вот к этому мы решили принять участие в этой проводке, объявили бессрочную, как будет решаться. А потом если ничего не добьемся, я думаю, мы уже выйдем к людям, наверное, уже будем спать с ними требования. Что уже пустить кусок хлеба надоело. Чтобы он заработал. А скажите, как долго вы умеете говорить, кто Я не знаю, если вопрос, дело в том, что у нас у уже супрочество уже до четверка, мы как и подряд по 10 11 дней, как выдержать. А потом обратились, и не проблемы не решат, и руководители государства, и холдинга, областная администрация. Мы будем выходить к людям, призывать там. Я думаю, что уже более решительным максимум за а может и поход будет опять. А скажите, что вы с собой взяли, когда вы шли? Вот Матрасы, одежду, зубные щетки, полотенца, потому что отсюда выходить.